Ты умна, а я идиот, и не важно, кто из нас раздает, даже если мне повезет. И в моей руке будет туз, в твоей будет джой. Так не бойся, милый, ляг на снег, слепой художник напишет портрет, воспоет твои формы поэт. И станет звездой актер бродячего цирка. Ты на небе, ты на земле, вместо людей машин. Мертвые рыбы в иссохшей реке, свободный зной пустыни. Моя смерть разрубит цепи сна, если мы будем вместе. Спасибо, ребята, ходите на крематории. У нас был должок перед одним музыкантом, к сожалению, мы не покойны. Мы играли его песни часто. Почему мы играли? Потому что в свое время мы услышали, где-то на пьянке на одной, услышали его песни. И вот как-то получилось так, что, мы, ходили на машину времени, на высокосное лето, тут было очень много разных групп. Но вот вдохновение пришло именно от этого музыканта. И я должен в сегодняшнем концерте вспомнить о нем. Также эта песня недавно была записана, у нас существовала только концертная версия. И благодаря усилиям замечательного коллектива под названием Casual это состоялось, и вы, наверное, слышали эту песню на нашем радио. И я с гордостью представляю вам солиста этой группы. Алексей Яшин. Все сделал он. Ну что ж, в память о замечательном музыканте и о тех красивых девушках, которые, где они сейчас, с кем они теперь? Но некоторые, я думаю, сейчас здесь, некоторые будут, чуть-чуть, если можно. Я хотел бы сказать пару слов. Я горд, я счастлив находиться здесь вместе с Арменом Сергеевичем, вместе с группой Крематорий, вместе с такими талантливыми музыкантами и вместе с вами. Давайте все вместе поздравим еще раз Крематорий с юбилеем. Сегодня им больше лет, чем в основном каждому здесь присутствующему. И это гордость, это радость, это счастье. А теперь мы споем. Когда-то ты жила рядом со мной, и я был вхож в твой дом. Я любил отражаться в твоих зеркалах, я любил играть с твоим потом. Но время текло слишком быстрой рекой, ты не стала женой, а я стал рок-звездой. И я часто вспоминаю те времена, когда я знал тебя совсем другого. Верила в то, во что верить нельзя, и ты знаешь, тебе это шла. Ты видела свет, ты писала стихи, но скажи, куда все это ушла. Теперь ты стала совсем другой, и твоя жизнь владеет, твой цвет голубой. Я помню все это с тех самых пор, когда я знал тебя совсем другой. Ты помнишь, мы с тобой говорили о снах, теперь ты говоришь о деньгах. Твой рот стал жестче, руки смелее, но свет погас в твоих глазах. Тебе нужна передышка, нужен покой, но на это наплевать тому, кто рядом с тобой. Он очень мил, но не знает о том, что когда-то ты была совсем другой. А наши бутылки
стучат за стеной, я посмотрю на часы, я пойду домой. И дома я увижу сон о тех временах, когда я знал.